Начните свой день в европейском стиле с холодильником Mountfield. Если у вас просторная кухня, то стоит обратить внимание на четырехдверную модель Cross-Door MFF181, которая гораздо вместительнее простых холодильников. Благодаря новым технологиям стенки холодильника стали тоньше, а объем увеличился на 15%. В данной модели холодильника установлена конденсаторная решетка закрытого типа. Благодаря такой конструкции холодильник можно вплотную придвинуть к стенке. Модель оборудована инверторным компрессором, который позволяет экономить электроэнергию и снижает уровень шума на 10%. Это дает возможность насладиться тихой работой холодильника в процессе эксплуатации. Хладагент R600A является абсолютно безвредным для окружающей среды, экономичным и энергоэффективным. Такой хладагент не причиняет абсолютно никакого вреда озоновому слою. Класс энергопотребления данного холодильника А++, что позволяет значительно меньше потреблять электроэнергию, а производительность холодильника оставить на высоком уровне. Благодаря системе охлаждения Total No Frost на стенках холодильника не образуется иней, а разморозка происходит автоматически. Получите полный контроль над функциями вашего холодильника с помощью понятной и простой сенсорной панели управления. С ней вы сможете установить температуру каждого отсека по отдельности. Морозильная камера состоит из двух отделений. Это предусмотрено для хранения продуктов при разных температурах. Левое переменное отделение можно использовать не только как морозильную камеру, но и как маленький холодильник. Если вы забыли закрыть дверь, сработает сигнализация, и она не успокоится, пока дверь не будет закрыта. А сенсорная панель начнет мерцать, если в морозильной камере повысится температура. Яркое светодиодное освещение обеспечивает отличный обзор внутри холодильника. Фасад выполнен в 3 цветах – белое, черное стекло и черная нержавеющая сталь. Один из этих вариантов точно подойдет под интерьер вашей кухни. Благодаря технике Mountfield комфорт стал доступным.